жизни не видел ничего красивее и ужаснее. Я сейчас кажусь себе тем медведем. Давай. Пошел ты нахер, там мыргаешь мне сзади. Ты одна идешь по улице. Подняться не могу, он мне там мыргает. Езжай справа. Давай. 1600 оборотов. Шестая пониженная. Вот он, спортсмен, измыркался весь. Компания «Ачинский центр» предлагает изготовление ремонта автомобильных центров и полубург из любых видов тканей. Производство и монтаж движных крыльев. О, Вольвак. Как стоячего меня сделал. Как стоячего. О. Вот только на с бровки съехал, все сразу гальмует. Первый раз не получилось со светофора, просто страгивался. Наконец-то поднялись. Наконец-то поднялся. Что-то, ребята, короче, невезуха какая-то. Всю дорогу снегопад, метет, снег, метель. Снег, метель. Вот машина только прошла, ее даже в зеркало не видать. И сзади сейчас вот Реношку, Тэшечку обошел. Вообще. Вот, иду в сторону Ужура сейчас. Вообще погода просто козлит погода, козлит. Вот. Осталось чуть 300 километров мне до Абакана. Ну, говорят, там до Крутояра снегопад, а там вроде как более-менее нормально. Можно будет чуть-чуть побыстрее, пошибче поехать. Но шибче в такую погоду можно, но не рекомендовано. Аккуратненько, потихонечку. Все четенько. Еду 65-70. Центр дороги взял. И иду потихонечку. Так, ну Вачинский, конечно, да, подъемчик не взял. Все подъемы взял, а Вачинский не поднялся. Ой, лошара! Ой, лошара! Не поднялся! Ладно, нормально, что, с кем не бывает. Со светофора не смог я разогнаться. Задом хорошо недалеко поднялся. Назад спятился, на заправку развернулся. Уехал за светофор. Развернулся, дождался зеленый и ходом
ходом взял. Вот. Такая тема. Короче. Вот такая тема. Ха. Ну иду, ничего, нормально. Нормально. Зима пришла, оказывается. А я не знал. А, кстати, да, в этой транспортной компании второй раз иду на Абаканы. Первый раз мокрый снег был, подъем завалило там. А этот раз вот такой вот снег. Жесткий снег. Жесткий снег. Кстати, для тех, кто не знал, ездить в Хакасию, ездить в сторону Абакана, Кызыла ночью в летнее время, осеннее, летнее, весеннее, зимой не так, как бы, насколько ездил. До этого ездил, до этой транспортной компании ездил. В Лидертрансе, кстати, ни разу в сторону Абакана не ездил. И это... Аккуратно надо быть. Тут лошади, короче, носятся прям. Выпускают табун местные жители. Лошадей выпускают на пастбище. И, как обычно, самая вкусная трава же возле дороги. И вот ночью можно... Я, кстати, вот ехал 2 месяца назад в Абакан. Киргизы, по-моему, монголы или киргизы. Ну, короче, монголы ехали на бусиках и замочили одну лошадь. Я, кстати, вот не снимал, не успел снять. Да и не люблю я такие вещи снимать, жестокие. Вот. И нужно быть бдительным. А, да, и еще батин Мерс, 659-й Мерседес, лидертрансовский, батя, который передал. Первый, по-моему, или второй рейс парнишка поехал в сторону Абакана, куда-то сюда. И перед ним выскочила лошадь. Перед ним просто выскочила лошадь. Он дал по тормозам. И 12 ремней на грузе срезала и выдавила стенку. Вот. Ну все сделали, все, каска, маска. Хорошо, что был регистратор. Не было бы регистратора, ничего бы, наверное, никто не доказал. Так что нужно быть в этих краях бдительными. Особенно в деревнях, коровы, лошади, это все может быть. И поэтому нужно быть внимательным. Ладно, буду двигаться потихонечку вперед. Осталось не так уж и много. Время местного, 11 час. 3 соточки еще чалить. Нормально. Нормальный сибирский режим работы. Ехать. Нахожусь я в Ачинске. Погода минус 40. О, блин. Пойти посмотреть, что там на улице происходит. Сейчас шапочку одену. Блин, а куда я шапку дел? Шапочку одену, пойду посмотрю, там фильтр. Так, 40 на улице все-таки. Нормально, сухо везде под машиной, масла ничего нигде. Колесики заколовели все. Сейчас надо будет километров 5-10 потихонечку проехать. Без понятия. Блядь, я что-то территорию обошел уже нахуй. А внутри нету что? А внутри, да, там что? Ну в кафешке где там, магазин там что? Блядь, что там закрыто на главном месте, блядь. Не подскажу. На улице-то сейчас не вариант. Бомбочка. Сид, фонарики горят. Ух, холодно. Так, тут нормально все.
Ну его нахрен, ребята, короче, я в машину. Ой-ой. Что-то аж Шопен, короче, замерз. Хотел показать, короче, купил вот такие перчатки. Не знаю, видно. Минус 30, короче, показывает. Внутри вот такие, прикиньте. Первый раз такие вижу. Слушайте, ну они довольно-таки... Это мягкие, их одеваешь. Их одеваешь, короче, они такие плотные. Прям кайфовые. 350 рублей в Амиче на стоянке, короче, сюда ехал. Зашел, купил. Классные. Вообще заправляться там что пойдет. Ладно. Ребятишки, девчонки и мальчишки. Поеду потихоньку до Новосиба. Сейчас заправиться надо будет. В Итацком на Газпромчике. Что-то мне кажется, еще надо там по пути заеду на Татнефть. Что-нибудь куплю в бак. Плюснуть в солярочку. Ну его нахрен. Лучше перестраховаться. Газпром, сами знаете, какая солярка бывает. Вот такая там. Ладно. Буду выдвигаться потихонечку. Сейчас колеса квадратные будут. Километров 5 будешь прыгать. Что, стоял? Резина подмерзла. Форму приняла. Пока не поедешь, не раскатаешь, будешь прыгать. Все, поехал. Давайте. Удачной дорожки всем, шершавенько всем, удачки всем, с наступающим новогодником вас всех, ребята. Постараюсь ролики все выложить до Нового года, которые есть. Ладно, едем дальше. Вот так вот. Сибирь, матушка, ребятушки. 39 было, 38. Мариинск. Всеми знакомый. О, коптит. Сорокушечка. Первых 40, вторых ощущается как 50. Туман стоит. Такая тема. Мариинск. Подъезжает к Мариинску. Доехали до переезда, короче, ребятушки. Не знаю, сколько простоим перед переездом. У машинки, у паровозика замерзла солярка. Встал, и все движение перекрыто, плюс закрытый переезд. Стоим уже около часа. На месте 34 у меня замерзла коробка. Подъезжал, не выключает, короче. Кое-как выключил скорость. Вот сейчас вот обороты хочу добавить. Обороты не добавляются на машине. Машина остыла уже, блин. Перебегну к автономке. Автономка здесь включается вот таким вот образом. Чпык, вот этот загорается. Это на всю. Включим в ноги. И нормуль. Ох, пацаны думают, что там пробка. Сейчас им всех обгоним. Сейчас натрамбуются и все, и приплыли. Ладно, буду стоять. Мороз 40. Он легковушка стоит. Чувак не замерзнет всяко. Видимо, хозяин приехал. Смысла нету останавливаться, создавать аварийную ситуацию. Это уже не первый, кстати. Я стараюсь не снимать такие моменты. Не считаю целесообразным. По одной простой причине: у человека и так горе. Поэтому, хоть и мороз, лед галимый на дороге, закатанный, ничего не посыпано, закатанный, снежный вот этот наледь, хуже, чем, да хуже быть не может. Так что, ребят, аккуратнее будьте, бдительны. Это я к чему показал? К тому, что трасса сибирская, да и вообще трасса в гололед, не нужно недооценивать
дорогу. Не нужно недооценивать свои силы, возможности машины и так далее. Так что, ребят, что хотите, пишите. Но я всегда езжу потихонечку, аккуратно и нормально. Сейчас вот, да, маленечко добавил, но чуть появится плохая, я сбавлю. Ребята, которые догоняют меня, я их пропускаю, потому что раз он меня догнал, значит он едет быстрее, чем я. И никому не мешаюсь. Все нормально. Вот так. Аккуратней, мужички, аккуратней. Ребят, короче, нахожусь я в Кемерово. Заехал я в Кемерово. Позвонил кореш. Говорит, срочно ты где-то есть. Я говорю, Кемерово подъезжаю. Срочно, говорит, быстрее не могу. Замерзаю, говорит. Короче, прикиньте. Вот сейчас тут 500 метров буквально от поворотика. Жестко, говорит, замерзает. Вольвак, говорит, замерз. Соляра замерзла. Подтягивайся скорее. Не могу, говорит. Вот дружбан мой. Он частник, у него своя Вольва. Своя Вольва, короче. Нормальный паренек такой. На свадьбе у меня отжигал прям жестко. Жестко отжигал. Вот сейчас подъезжаю. Че он там, где он там замерзает. Короче, блин. Надо спасать пацана. На улице он. Сейчас показывает 32. Вон он стоит. Да. Вон он, карифанчик мой стоит. Дружище. Димон. Димон стоит, мерзнет, братан. Братулек. Чего у него Вольва замерзла, сейчас узнаем. Чего у него Вольвочка замерзла. Ну, не тарахтит, стоит. Что-то, ну, закуцебел. Пойду узнаю, что он там. Замерзает, наверное. Короче, ребята, развел он меня, старый дед. Развел, все у него нормально, ничего он не замерзает. Я думал, он стоит, не тарахтит, короче. И это. Думал, колбасу просто не с кем есть. Ему колбасу просто не с кем есть. Ну, сейчас мы кофеек, чаек попьем. Он меня, зараза, такой ждал. Мы сейчас с ним до Новосиба поедем. Там Прокутское или Прокутское. Все время не могу запомнить, как правильно. Прокутское, по-моему. Сейчас мы с ним доедем до Прокутского. Сходим в баньку попариться. И каждый поедет на свои места. Вот так вот. Так нормально. Че, Димосик, как нормально, Вольвачок? Да, видите, у него творческий беспорядок. Частник, что говорить. Все свое вожу с собой, да? Конечно. Ладно, в общем, ребят, будем колбаску кушать. Да надо валить отсюда. А тут даже солнышко не видать. Вон сверху это не небо, это не облака, это смог стоит. 32? Ох, красавчик стоит. Красавчик. Да и Димон красавчик, что там говорить. Да и я красавчик, что там говорить. Ладно, будем пить чаек, да, попрем. Приятного аппетита.